Всем привет! Всем привет! С вами Vivi Play. Мы продолжаем играть в Overcooked 2. Да, у нас 4 глава. Или что это? Опять дорога. Ой, а что туда Тут, так наверное, перебегать? машины будут ездить. Ну да. Еще и лететь. Не это. Да. А перебегать вот тут вот. Что-то я огурец положил и не дорезал. Да я увидела креветку. А, нам рыба нужна, рыба Я нужна. принесла рыбу. Хорошо. Рыбу нашинкуешь, Шинкую. положишь и... Вот. Да блин, Чё я же надо? пошла. Я это сдаю? Да, креветка нужна. Креветку сюда положил. Вот креветка просто нашинкованная. Она просто шинкуется и все. Так, мне это не нравится. Мне тарелка нужна. Вот она, тарелка. Вот грязная ложи. Ага. Так, рыбу надо сдать. А, рыбу надо... Шинкую. Да вот она просто лежала тут. Давай сзади. Чисто рыбу. А, вот на тебе тарелку. Да я же не могу ее там взять. Обманула. Прикинь, меня еще машина собьет. Так, мы что тут должны взять? А, с огурцом. Вот с огурцом. Вот можешь сдавать, смотри. Чудо. Чудо, само приготовилось. Да. Мне нужна тарелка. В грязном тарелка. Да? Ты успеешь? Горит. Вижу. Успел. Ой, чуть не сбили. Так, еще надо туда, еще огурец надо. Нашинковала креветку. Сдаем? Да. Что надо? Ой, лист. Ой. Так, лист, рыба. Рыбу нашинкуй, пожалуйста. Ага. Нашинковала рыбу. И еще туда надо что? Огурец надо. Я нашел огурец. Давай шинку я беру. Ага, бери. Креветку, все, просто это отсюда. Угу. Просто креветка и просто рыба. Бегу за рыбой, успел. Просто креветка, просто рыба. Все, огурец пока чуть-чуть. О, как я четко порезал. А мне Можно это сдавать. просто рыбу надо. Не... Это понял, с тарелкой надо. Да. Все, вот. Тарелка помыта. Меня сбили Понял. вместе с тарелкой. Под меня. С тарелкой? Да. Как туда попасть? Да вот с любой стороны туда попасть. И креветку надо Да, просто да. сдать. Там рис. Что стоишь? Ой! Тетя! Да! Нормально. Так, успеешь? А, рыбу. Стой! Успел. Так, лист. Не успел. Лист вот. Ага. Неси, беги. Ты мешаешь! Ну ладно. Ты как? Не едем дальше. Опять корабли эти. Чай у меня не сладкий. Все-таки. Положил. Так. Томат я резать не могу. Кидаю тебе. А ты мне... я могу резать. Жарю картофель. Так, мне нужна капуста. Кинь капусту по-братски. Главное, что у меня все появляется. Капуста, курица. А как тебе? Положила. Едет. Готовая. Картошка. Сейчас Да, мусорку. вижу я. На, жарь курицу. Мне капусточку можно подать. Готовую. Ага. Просто капусту кому-то надо. Что за люди вообще? Так. Ой. А как тебе дать? Как мне тарелку тебе передать? Ну вот у меня тарелка. У меня Что надо? готовая курочка. Что курицу? Режу. А как Тебя- дать курицу-то, блин? Не знаю, положи пока куда-нибудь. Вот сейчас. Смотри, тарелку. Положила курицу. Да, вот или тарелку. не Да. ту? Нормально, тут. Теперь курица с картошкой.
Курица с картошкой, потом томат, томат, томат. Курица готовая или курица с картошкой? Курица с картошкой нужна. И картошка простая нужна. Картошку тебе подкинул, на всякий случай еще одну режу. Капусту, наверное. Так, ладно, ага, да-да. Мне надо, вот тут ловлю. Не ловлю. Блин. Аккуратно. Да, это она сырая. Выкинула. Так. О, молодец. Просто картошка нужна. Мгм. А вот у меня еще есть просто картошка. У меня есть готовая курица. Это хорошо, но она нужна, не нужна. Она нужна с картошкой. Ну, сейчас. Капуста, давай капусту еще мне кинь. Тарелок нету. А, блин. Это я провафлился. Картошка готова, нужны тарелки. Ага, мне нужна помидорка. Забирай. Давай. Ближе. Угу. Вот. Отдал. Мне нужна картошка. Получается простая. Сейчас помою. А, мне нужна тарелка чистая. Чтобы сдать это все. Картошку. Ставлю нужна. чистую тарелку тебе. Картошку нужно. Картошка едет. Это плохо. Не успела. Курица. Картошка нужна. Нужна картошка Картошка готовая. есть, Просто готовая картошка. Вот, вот она мне готовая. нужна, да. Потому что у меня есть курица. Ближе! Ну ближе! Давай ближе. Капуста, курица. Да в каком-то болоте вообще едем, ну ближе подвинься. Еще. Положила. Нормально. Капусту нужна. Просто капусту. Нарежь капусту. Или дай мне капусту. Просто дай, кидай. Еще капусту нужно. Фу, курица. Курица. Еще капусту. Нужна тарелка. У меня нет тарелка. тарелок. Отдал. Мне нужна тарелка. Так, давай курочку, ага. Мой. И курочку. А нет, капусту лучше кидай. А, не, у меня тарелки нет. Зараза. Ну, мы не сгорели. На 20. Отлично. Отлично. Так. Катимся. Катимся. Начинаем. Так. Я забыл посмотреть, сколько нам надо. Да я тоже. Бургер, мясо. Мясо первым делом. мясо, А куда? мясо. Как в то попасть? Ага. Я думал, это эти, по которым мы отправляем. Ага. Ладно, я с мясом бегу туда. Угу. Кладу пока булочки. Да ё-моё, ни Чуть хрена не здесь. упал. Булочки. Ага, я толку-то от этого упал. А я не могу туда положить. Поняла. Да. Ускоряться тут нельзя. О, попал. А Теперь я давай кидай прикинь. мне, ага. Чтобы не рисковать. Чтобы не рисковать лишний раз. Надо мясо забрать. Оно еще в другую сторону начало. С другой стороны. Что такое? Проскочил. Так. Вот, с мясом собирай. Так, что надо-то? Да ё-моё. Мясо. А, Сдаю. блин, ну, Сдаю. А, Теперь мясо-сыр. Блин, тарелку не можешь подать. Надо порезать его сначала. А где резать сыр? Кидаю сыр.
Поставь на эту, на сковородку. На сковородку Не можешь поставила, поставить? а я туда не могу. Я поеду. Хорошо. Что я сюда пришел вообще? Сыр, капусточка нужна. Капусточку порежь, понял? Тарелка едет Куда? на пол. Приехала. Там мясо пожарилось. Мясо, заберешь мясо? Да, блин. Я приехал капусту. Положи мне мясо. Капуста. Кидай. Так, мясо надо. Режь мясо там. На, режу. Мясо и сыр надо порезать. Сейчас положу, жарится. Угу. Еще тарелки грязные. Угу. Кинь тарелку, она может доедет. Она не, да. Ну, со мной же доехала. И без Не меня. хочу рисковать, по-моему, пока. Так, Капуста, ну, мясо на надо. мясо. А вон оно. Мясо. Ну, горит. Положи сюда мне. Не могу, убери. Забирай. А, вот здесь давать, ё-моё. Да. Мясо. Кидаю мясо. Тарелок нет. Блин, ужасный уровень. Пойду с тарелки помою. А их оттуда хрен же достанешь. Только пока едешь. Давай. Сковороду подвинь. Ладно. Сейчас. Я уже уехала. Зачем? Что надо? А, я пойду тарелку спасу. Спас. Что надо? Кажется, мы не прошли этот уровень. Мясо можно Мясо. мне? Да, одно хватит. Ага, если успею еще пожарить его. Просто булка. Вот тарелка. Быстрее, Не. быстрее. Трэш. Сколько там надо было? 340. Бля, одна звезда. Я даже перепроходить его не хочу. Но надо? Ну надо. Ужас какой. Давай, едь туда, я тебе буду кидать. Ага. Капусту кидаю. Едь туда. А, давай, и Сыр все, нам кидаю. же не обязательно тут перескакивать. Только я пожарить не могу. Значит, мне обратно кинь, я могу Я пожарить. вот положила. Ну или тогда. Конечно, проходи. Ну, аккуратнее надо, не торопиться. Давай еще мясо. А с тарелками все А, нет, с тарелками тоже можно не возвращаться. Аккуратно. Ага. Так, просто мясо. Надо просто мясо вот сюда. Угу. Жду, что резать. Капуста Давай. и сыр. Сейчас мы поняли схему. Все, мы поняли. Все. Беру мясо, сразу ухожу. Капусту кидаю. И сыр кидаю. Аккуратненько. Аккуратненько. Так. Так, Пауза. потом опять мясо. Да. Продолжаем. Что надо? Да я мясо жарю. О, попал. Тут мясо надо, мясо. Я ни разу там не падал. Просто в первой игре проходил. Все, так, никто не отвлекает.
Капуста. Сыр. Раскладываю булочки. Да ё-моё. На следующую надо мясо. Сыр. Капуста. Осталось мясо. Блин, не порезал. Мясо! Я понимаю. Аккуратно, аккуратно. Так, мясо, сыр. Сыр. Потом просто мясо. Тарелку. Мясо. Теперь просто мясо. Жду. Что там? Можно- Просто ага, мясо. жарится. Теперь можно подкинуть. Мгм. Потом мясо еще и сыр. Блин. На, тарелку дай мне. Все. Тарелки закончились. Несу. Сыр. Мясо готово. Чё, тарелку несу. Ну я ж не могу это взять. Оно не меняется? Не. Нормально. Жду. А, так. Мясо, Ага. мясо, сыр, Еще мясо можешь подкинуть И- сразу. капуста. И на следующее мясо. Так, сейчас собираем сложный. Ага. Да, ё-моё. Вот готово, забирай. Мясо готово. Мясо готово. К нему Капусточку. нужна капуста. Вот. Аккуратно. Вот сдали, теперь просто мясо. Да. Вот. Тарелка готова. Жду, что резать, что жарить. Так, мясо и сыр. Куда сыр? Не положить? туда. Сыр. Мою тарелки. Кинул. Тарелки несу. Тарелки положил. Мясо готовое лежит. Жду, что резать. Мгм. Ой. Уронил, Нормально. ладно, не страшно. Нормально. Так. Мясо жарю. Тарелку Сыр. переношу. Сыр режу. Сыр готов. Мясо готово. Осталось мясо. Все, бургер готов. Жду, что резать. Режу мясо. С капусточкой нужно. Угу. Все, мясо пока жарится, успеем. Все, тарелка одна нужна. Собирай. Все. Мясо сейчас дам тебе. Все. Ну еще мясо можно, но не успеем все равно Мгм. пожарить. Ну да. Отлично. Я не знаю, должны ли мы или были здесь так читерить, но по-другому я не знаю, как здесь проходить. С этими этими это вообще ужас. Мгм. По ним бегать. Так. 4, Мгм. 3. 4, 4. Какой-то мост там непонятный. Картошка. Вижу картошку, А чё у бегу нас к картошке. инструкция перестала? Меня удуло. Почему нам перестали инструкции показывать? Куда себя удобно? Картошка, курица, у меня курица. А вот как картошку забрать-то? А. Аккуратно. Аккуратненько. Там Отпусти! лежит. Так, а что с картошкой делаю? За фритюр. Кинь вот здесь посередине.
А у меня у тоже тебя- есть, да. оказывается. Мне нужно... А куда сдавать? Тебе? У меня Мне нужна эта картошка. картошка. А вот я сейчас тебе пройду. О, картошка у тебя не во фритюре. Где во фритюре? Вот она лежит снизу. Теперь просто мясо. Да. Еще одно просто мясо. Тарелки где? Тарелки хоть моются? Нет. Нет? Пусти меня. Тарелки у тебя надо мыть. Я положила. Курицу тарелку. сдал. Там курица приготовилась. Да, но нам нужна простая курица. Хорошо. Так, Она готовая? Да-да-да. Я сдаю? Да-да-да. Надо только курицу еще одну сдать. Надеюсь, тебе положила. Да, вот на. Порежь. Так, готово. Проще против ветра идти. Так, картошка нужна. Курица готова. Ладно, я сделаю. Фу. Хватит дуть. Мне нравится с щитами играть. Тут нет щитов. Почему против ветра? Ну это не особо чит, это. Курица готовая снизу, если что. Мне, ну, значит, еще картошка нужна. Это готовая разве? А Значит, вот у тебя вторая. готовая. Снизу, говорю, готовая. Я пришла с тарелкой. Давай тарелку. Положи. Положил. Там курица Просто горит. картошка нужна. Курица горит. А где картошка? Вот тарелка. Картошка Вот нужна. картошка. Просто картошка нужна. Она сейчас горит у нас. Да, хватит дуть. Бай, ну много картошки надо. Одна картошка нужна. А фритюр у тебя тоже есть, если... Так я курицу там делал. Бегу. Не гори. Сдуло. Картофан. Да, куда? Тарелки нету. Вон тарелка. Беги. У тебя там это готово. Да. Да. Фу, ну не сгорело ничего? Ага. Ну это, по-моему, не золото. Да. Да. Блин, ну Ну пусть будет. да. Оставим. Вторые две звезды. Мгм. А не третий? Нет, вторые вроде. Ну, откуда помню. Вот это получше. Никто не дует. Да. Так, что за Так. кнопки? Есть огнетушитель. Рыба едет. Зачем рыба едет, если у меня есть рыба? Мне рис надо. Рис варю. Нори собираю. Тарелку вижу. Я не понимаю, я куда-то отправила готовую рыбу. Мне огурец нужен. И рыба. Готовая Ты можешь не рыба кинуть едет. рыбу? Она очень А. долго будет ехать. А, я об этом забыла. Мне нужна тарелка еще. А рис варится? У тебя, Рис да, варится, да. Рис там все нормалек. Что такое? Что за кнопка? Направление меняет. Это думать надо. Ага. Мне нужна тарелка. А, тебе резать негде, да? Да. А, А вот тарелка. нажми кстати. кнопку. А смотри. Но я же взять ее не могу. Я же не дотянусь. Она сейчас в мусорку уедет. А как ее передать? А, вот так можно передать тебе. Нажми кнопку. Вот, смотри, так держи. Всё. Вот. Мне нужна тарелка. Чистая. Она у тебя моется. У тебя чистая есть. Можешь мне передать? Не туда ложишь.
А куда? Вот да, да, ложи. Вот видишь, она сейчас ко мне пойдет. Вот, мы меняем А. центральную чисто. Ага. Так, мне нужна рыбка нарезанная. Я буду счастлив. На полу собрал. Еще мне нужна тарелка. Отправляю тарелку тебе. Я отправляю. Я отправляю грязную. Она к тебе едет. Так потому что ты не нажал. Забирай. Всё, жду чистую тарелочку. Там две. Что стоим? Что делать? Рыба нужна, просто рыба на тарелке, рыба на тарелке, рыба на тарелке. А рыба вон у тебя по кругу ездит. Пока я ничего не вижу. Вот Тарелка она, нужна. она уже ко мне уехала. Тарелка нужна. Поменяй, пожалуйста. Давай я тебе тарелку отправлю. Тебе нужна тарелка. Ну хорошо, Раз но она тебе уже едет. тоже нужна. Ну сейчас заберешь и поменяем. Блин. Успею, нет. Тарелка. Теперь мне тарелку. Тебе идет? Ага. Да. Ты вместо рыбы делать. Вот тарелку отправляю тебе. Хочу, точнее, отправить. Ты берешь? Не-не, поменяй кнопку. Кнопку. Так она ко мне А, да? едет. Все. Блин. Я ничего не понимаю. Тебе нужен огурец. Да. Кинь. Кто-то горит. Рис горит. Не гори. Мне тарелка нужна. Рыба. Что ты мне даешь? Мне тарелка нужна. Вот тарелка. А, Вот еще тарелка. это хорошо. Так, что? Ещё тарелка. Огурец, рыба, Еще тарелка. рис. Мне Еще нужен нори. тарелка в мусорку едет. Я вижу. Мне нужна рис. Да, а я его не варю. Нори, рыба, рибов. Вы рибок продаете? Нет, мы рибок продаем. Где тарелка? О. Лечу. А, отдал. Ага. Это второй, да, с двумя будет? Это третий с двумя будет. Блин, С одной. да? Но Блин. надо переходить. Переходить? Да. А, как там заново? Перепроходить. Так, думаем. Это сложно. Я устал. Огурец. Рис ставлю, короче. Это я понимаю пока что. Я кидаю тебе огурец Кидаешь. и лист нори. Рис нори у меня есть еще Мгм. всегда. Можешь мне его даже не кидать. Да собери ты. Что происходит? О. Мне нужна тарелка. Огурец, лист нори. Нажми кнопку, я тебе тарелку отправлю. Нажал. С огурцом, с нори. И рыбка нужна. Рыбка есть. Рыбка вот везде валяется. Просто рыбка на тарелке нужна. Есть тарелка? На, Нету забери тарелки. тарелку тогда. Грязную тарелку кинь. Кинул. Не кинь. А, Нажми. это тарелка. Просто рыбку сдать. Мгм. Еще тарелка нужна. Чтобы рис с Мой. огурцом сдать. Да блин, нахрен ты... нахрен. Едет. Ага, Грязную тарелку. ага. Отправил. Грязную тарелку. Мне нужна чистая тарелка. Что-то тарелок мало. Две Еще одну всего. тарелку отправил.
передавать неудобно. Нажми. Что я должен собрать? Рис, рыбу и нори. Тарелку отправляй. Отправлять. Так. Рис. Рис, огурец, рыба. Это у тебя все есть. Да. Просто рыбу нужна. Рыба есть. Тарелка нужна. А положи ты. Отдал. Вторую тоже отдал. Блин, рыба горит. Заказ, в смысле? Угу. Рыба у тебя есть? Вот Да, есть. тарелку. Жми. Блин. Положи рыбу. Отдал. Еще тарелка едет. Ага, что там надо? Рыба. Рис. Отдал. Огурец. Огурец. Огурец есть у меня. Да я. Тарелка нужна. Выбирай тарелку. Ага. О, две положил. Как до этого не положил. Ну. Огурец. Мгм. Кнопку нажми. Нажал. А вот я не смогла положить. Что надо? Рис. Огурец. Рис. Мгм. Не успел. Нормально. Чисто с одной звезды сразу Ага. на 3. Просто собрались. Мотивацию подняли. Так, ну на этом закончим. Всем спасибо за просмотр. Да. Ставьте лайки, пишите комментарии. Да, подписывайтесь на канал. Увидимся в следующей серии. Всем пока. Всем пока.